Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру Одесит. Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій проведенню всеукраїнських змагань зі спортивного більярду в Одесі, Кубку України серед чоловіків та жінок у дисципліні «Комбінована піраміда на Кубок Одеського міського голови. Сьогодні з нами шановні спікери, пан Олексій Мурін, заступник начальника управління з фізичної культури та спорту одеської міської ради, Віталій Сулаков, організатор змагань та Андрій Заостровцев, перший віцепрезидент Федерації спортивної більярду України. Пане Олексію, вам слово. В Нашому місті відновиться проведення масштабних турнірів, всіукраїнських турнірів з більярду. На щастя, це буде вперше з початку війни в нашій державі. Міська влада приділяє значну увагу цій ініціативі. Ми дуже дякуємо Всеукраїнській федерації спортивного більярду за те, що вони привозять цей проект до нашого міста. Сьогодні у нас вже є досвід і про те, що більярд має великий потенціал як адаптивний від спорту. У нас є приклади відновлення наших ветеранів з допомогою більярду, суттєве відновлення. Тому наше місто приділятиме значну увагу розвитку цього виду. Сподіваємось що цей проект, цей захід у нас пройде успішно, гарно і створить гарні умови для подальшого нашого співнобітництва. Передаю слово першому віце-президенту Всеукраїнської федерації більярдного спорту пану Андрію. Доброго дня, шановний, большое Очень приятно, что що в такому. приятном ключе начинают полное развитие, как бы перезагрузку во время войны этого спорта бильярдного. Большое спасибо, что у нас такое будет мероприятие. На сегодняшний день это, скажем так, со времен войны, это самое большое мероприятие было самое масштабное, самым большим призовым фондом, которого сегодня еще не было со времен начала войны. И очень приятно, что Наши ребята, как сказал Алексей, все больше и больше, знаете, как бы выбрана новая программа на реабилитацию, развитие ребят-воинов, которые наши сегодня пострадали, которые, к сожалению, потеряли там некоторые возможности, там конечностей. И слава богу, даже в том году в Лос-Лос-Анджелесе, в Лос-Анджелесе Лос был Чемпионат мира по хейболу. Это новая дисциплина в бильярде появился китайский бильярд, и нам было такая возможность, счастье отправить 16 спортсменов, 16 участников на турнир. И приятно, что одна наша спортсменка заняла даже пятое место. Для нас это как бы очень приятно, то, что это было первый раз. Но на Европе уже давно наши ребята на колясочке и прочие ребята давно уже выступают, уже с, как минимум с 2003 года. И очень приятно. Также я понимаю, что на этом турнире будет как бы он, он рейтинговый, он вошел в рейтинговые мероприятия, по нему составляется рейтинг турнира. И в следующем году при Европейской Федерации, которая была создана два года назад, будет создаваться профессиональная лига. И вот люди по рейтингу с наших турниров, по рейтингу с европейских турниров, будет создана в следующем году большая профлига, на которой уже найдено финансирование, порядка 500 тысяч долларов, которые будут в следующем году, 4 тура, эти люди будут разыгрывать, как в снукере эти турниры. Поэтому как бы перспектив много. Большое спасибо Одессе. На самом деле Одесса это вообще такая исконная, знаете, хорошая кузница бильярда. Давайте вспомним, наверное, самых заслуженных людей. Это Ярослав Винокур, двукратный чемпион мира. Это заслуженный мастер спорта Украины. Это тот человек, наверное, который дал ну, как сказать, не только всем одесситам, а, наверное, всем украинцам и, наверное, там всему СНГ бывшему, да, к тем, кто любит бильярд, он первый раз показал бильярд абсолютно с другой стороны. Абсолютно, как контролировать биток, как выходить. Я вот, наверное, Винокур, Олег Почтаков, Роман Чернобровый. У вас столько прекрасных звезд. А что творит Виталий, это просто на бильярде, это вообще какое-то сумасшествие. Такое ощущение, что он там фотомонтаж делает, но это не фотомонтаж, это все на самом деле такое возможно, только нужны упорные тренировки. И поэтому очень большое спасибо вам, администрации. Виталик, большое спасибо. У нас Виталик, мы хотим поздравить. Он стал новым главой Одесской областной федерации спортивного бильярда Украины, чем мы его поздравляем. И вот сейчас на тях будут вручены ему на откупки мэра все официальные документы в этом плане. Так что вам действительно большое спасибо. Дякую вам. Пан Виталию, вам слово. Добрый день. Спасибо. Турнир, который мы запланировали, он для нас очень значимый потому что в Одессе, как Андрей Валентинович подчеркнул, давно не проводились никакие крупные мероприятия. И это достаточно масштабный турнир будет, в который мы приглашаем всех, без исключения желающих поиграть в эту прекрасную игру и добиться каких-то результатов. Поэтому, что хочу еще сказать, спортсмены наши готовятся, все тренируются, мы возобновляем сейчас в Одессе детскую спортивную школу, планируем возобновлять ее и, скажем так, показать не только всей Украине, но и всему миру, что одесский бильярд – это очень высокое искусство, что у нас есть еще порох в пороховницах, и мы можем еще многое показать. Поэтому акцентируемся в данный момент еще, помимо всего, на воспитании нового поколения, юного поколения бильярдистов. Плюс еще есть работа с, с нашими ветеранами, в том числе по реабилитации. То есть есть хорошие результаты, вот как Андрей Валентинович подчеркнул. Да, мы выигрывали, мои воспитанники выигрывали и чемпионат Украины, и области, и показывали уже, хотя за небольшое количество тренировок мы всего год, чуть-чуть больше года занимаемся, но уже достаточно неплохие показатели у нас по спортивным результатам. Поэтому дальше больше. Дуже дякую. У нас есть вопросы от наших глядачів. Дякую мая проведения кубка в украине из за спортивного бильярда сама в одессе для места для популяризации цикла виду спорта где же совета бильярд но ну, вы знаете любое мероприятие как бы это по-любому популяризация по-любому во вот такой пример перед бы совсем знаете такой Парадоксально, можно сказать, война идет сейчас в данный момент, да, как бы побежки и все остальное. А у нас сегодня рекордное количество детей в школах. У нас сегодня в Кировограде порядка 43 детей в школе. Город Харьков, который постоянно не вылазит из-под огня, который постоянно каба бим уничтожит, уничтожат. Да? Сегодняшний день 35 детей в школе, начиная с 6 лет там, и выше. Да? В Кривом Роге 40 детей в Киеве там 26 детей. И это каждый взять города, в каждом городе. Я просто назвал самые крупные школы, где которые есть. Казалось бы, война, наоборот, да, нет, больше стало детей, больше. И вот недавеча, как только что прошел чемпионат Украины среди детей, он закончился 14 числа, накануне Пасхи, в Тернополе как раз я там был, на нем чемпионате, у нас присутствовало 75 детей из 17 регионов Украины, представляете? 75 детей собрать в военное время. И это рекорд для нас сегодня. Поэтому это хорошее направление, это какое-то утешение для детей, знаете, там эти бомбежки, отрывания, то есть от этих гаджетов, этих телефонов, да? У нас проблема раньше была, когда мы были маленькие, нас было домой не загнать родители, мы получали за это подзатыльники, а сегодня наоборот, пытаемся детей на улицу отправить, а никто не хочет гаджеты всех. Поэтому бильярд как-то забирает, спасает маленько от этого дела и отвлекает от этих моментов. Ми сподіваємось, що нам вдасться е, якось змінити це стереотипне уявлення про більярд як якусь гру, таку для поважних людей, в яких там десь десь в якихось таких місцях. Ця гра вона дуже специфічна. Вона потребує особливих навиків, дуже точних рухів, дуже точного розуміння фізики, кінематики, там двіженій різних. Тому ми сподіваємось, що зможемо змінити уявлення учасників, змінити уявлення публіки до цього виду спорту. Так, ми підтримуємо інституціональне зусилля федерації, відкриємо відділення в наших закладах в дитячо-юнацькій спортивній школі, щоб цей від спорту був доступний дітям, саме дітям. А, а також, оскільки нам законодавство на ну тепер е, дозволяє, ми зможемо відкрити в наших закладах відділення з адаптивного спорту і безумовно такий напрям, як більярд, там буде представлений. А може ще трішки більше інформації про адаптивний від спорту? Адаптивний вид спорту це сфера фізичної культури, вид фізичної культури, основною основним напрямом якого основним призначенням якого є. Соціалізація, адаптація особи з інвалідністю для того, щоб вона могла е, приоделіти приприпреодоліти е, ті вади, які вона має соціалізуватися, знайти де, певний сенс у житті, а, а також е, покращити своє самопочуття. Це у нас от, щойно в державі прийнятий закон доповнення до закону України про фізичну культуру і спорт, введене таке законодавчо введене таке поняття, як адаптивний спорт, і обов'язок по розвитку адаптивних спортів, в тому числі покладений на муніципалітети. Тому ми значну увагу приділяємо цьому. Ну, ми вже відходимо від більярду і кудись. маленько пару У вас є такий в Одесі, такий є у вас Василій рибак. Это Есть. человек, который занимается реабилитацией и два спорта. Это человек, который там делает операцию, он сам врач, там, на конечности, на головы, к сожалению. Там его вот даже турнир, который у нас проходил в Киеве, там, в конце декабря, для... У нас были такие, там, были разные категории. Люди, кто были без, без рук, кто был колясочники, кто был просто ну, опорники нарушения. И вы знаете... Особо я, на, кресту, на И вы знаете, я просто удивился, насколько, как бы, люди, которые были к сожалению, без рук. Но насколько они были разработаны такие препараты, были такая проволока, от которой шла кия, по нему били, это, конечно, да. просто. Это вы знаете, когда смотрят, что люди, которые, казалось, потеряли вообще там все возможности, а тут они с таким вдохновлением играют, и у них глаза светятся, они отвлекаются, они хотя бы вот этот турнир, который сутки идет, они хотя бы ни о чем другом не думают, понимаете, они хотя бы востребованы, они нужны, они за них болеют, им аплодируют, и, вы знаете, этого много стоит, я вам так скажу. Нашими военными ребятами, которые пострадали, у многих есть ампутированные конечности, у многих просто по, ну, пострадали, скажем так, некоторые конечности, так наблюдается, вот это я лично это видел: что пластика, координация, движение, моторика, рук, ну, поврежденных конечностей намного лучше становится. Но самое удивительное, что во время бильярдной игры пропадают фантомные боли у лиц лишенных конечностей. Я то я есть умываю, вот эти умываю. эти боли, которые иногда медикаментозно не уходят, то есть люди принимают лекарства и это не помогает. А играя в бильярд, почему-то почему-то эти боли люди забывают. Просто об этом, увлекаясь этим всем, забывают о том, что у них что-то отсутствует. И это своего рода такая терапия, которая очень очень эффективно действует. Также об этом мало кто знает. время там, часа игры в бильярд. Человек незаметно присаживаясь, смотря на шар туда-сюда, проходит в среднем 3 километра за час вокруг бильярдного стола. Вас сейчас попроси просто пройти, вы найдете миллион причин, чтобы никуда не ходить. А тут вокруг стола, и при том вы наклонились, посмотрели. Потом, во-вторых, бильярд очень хорошо как бы восстанавливает нервное псих, психо психическое состояние. Почему? Зеленое сукно, оно успокаивает взар. Во-вторых, когда вы целитесь, вы целитесь, смотрите на прицельный шар, смотрите на дальний шар, и бильярд идет очень хорошая коррекция зрения. Очень много моментов, которые как бы не все об этом знают, но они действительно помогают. Геометрия очень хорошо школьникам помогает рассчитать, как правильно ударить через 3-4 борта, чтобы шар попал туда. Это включаются мозги. Это не просто так, что там поймите правильно. Вот это. вам и бильярд. Вот вам и бильярд Не в яблоне. бильярд, не Надо думать. Какого века можно заниматься этим видом спорта? Ну вообще, как бы мы в школу берем с 5-6 лет, мы уже берем, а есть такие, кто там с табуретки в 2-3 годика уже играет, поэтому все есть. Но мы стараемся деток брать с 5-6. Когда уже приводит, конечно, 10-12, мы шутим, что уже старые детки. Ну, конечно, мы берем в любом возрасте, у в там проблем нет, да так дальше вопрос мне не я, чьи есть среди участвующих международного спорта, э, между, э, какие еще э, знаменитые люди будут участвовать в этом. Ну мы надеемся, у вас здесь будут присутствовать там, призеры мира, Европы, там это. У вас да, все украинский турнир, не международный. У вас да, все украинские турниры, но у вас будут это чемпионы Европы будут участвовать чемпионы мира, призеры мира, чемпионы Украины, чемпионов клубков мира. Всякие. У вас будет присутствовать весь полный состав, там начинает, там Андрей Клисто, Володя Перкун, там как бы, ну это будут первые звезды, дилей, которые дилей. есть. А вас одесситов взять? У вас в одесситах только там, кто у вас есть, там, такие большие на сегодняшний день собрались, там Еленич, там Тихий, там. У вас очень хорошая команда. ей скажу больше, за последние два года, когда там стал человек ваш возить Юра там на всех турнирах одесситов, то я могу сказать, что ваши одесситы за три года сделали очень хороший толчок. К развитию бильярда и очень хорошая команда. В составе 8-9 человек приезжает на все чемпионаты, на все международные. И в том году Еленич, он является вашим как спортсменом, занял на Европе в Батоме второе место. Также в этом году опять будет проходить чемпионат Европы в Батоме. Этот турнир тоже является одним из заборов на составление сборной на представлять Украины на чемпионат Европы в Батоме, который состоится 17-22 июля. Так что будем еще подивитись, запрошуємо всех на цей заход. Так, и трансляция там у нас будет. Трансляция, будет трансляция, да, Будет, будет у нас интересно. транслироваться минимум, будет у нас 4 стола идти постоянно в онлайне будут идти у нас. Во-вторых, достигнуты переговоры как бы с компанией, с телеканалом Xport, который полностью один день, понедельник, берут полностью видеотрансляции, прямой эфир, всех два полуфинала, и финалы будут в прямом эфире как бы полностью идти по телевидению. Весь понедельник, 5 числа, как бы будет посвящен бильярду. А це в жизни. Так. Приглашаем всех, приглашаем родителей, приглашаем деток, мам, да. пап, всех, кто да, каждый есть. Все в чем дети. хорош бильярд? Я еще раз расскажу, Синие. да, хочу вам понять. Смотрите, да, того, чтобы не хочу ни обидеть ни один вид спорта, все виды спорта великолепны: борьба, и бокс, и тяжелая атлетика, да. Но есть навыки определенные. В тяжелой атлетике нужны свои навыки, в борьбе нужны свои навыки. А в бильярд мы можем с вами подойти в любом жизни, в любом возрасте, с любым весом, там и 100 килограмм, и 50 килограмм, с любыми комплекциями, каждый можем попробовать ударить по шарам, неважно попадем, не попадем, но мы получим удовольствие. Поэтому наш спорт очень демократический, очень такой общественный, большой, в нем могут участвовать все, грубо говоря, от детей с 5 лет до как у нас недавно умер это такой старейший бильярд это Маливанчук, первый человек союза, который 80 с лишним лет он давал, никто не, не мог выиграть, и все остальное среди молодежи. Представляете? Это детки, это взрослые, это мальчики, это девочки. Это абсолютно разный уровень общения, развития. Это очень интересно. Поэтому приглашаю всех желающих прийти посмотреть. Тем более, сегодня все больше и больше создается школа. У вас школа будет хорошая создаваться. Поэтому пусть приводит. И с удовольствием уже бильярд давно не тот, который раньше считался, что он закрытый, он в подвалах находится. уже слава богу, уже за 30 лет уже все поменялось. И мы приглашаем всех в гости посмотреть на этот праздник бильярда, поддержать местных спортсменов, поддержать местную публику аплодисментами, овациями. Ну и просто прийти посмотреть, что такое праздник бильярда. Ну, не каждый раз происходит, не каждый день у вас. Дякую за ваши ответы и за то, что развивает украинский и одесский спорт. На этом пресс-конференцию завершено. Спасибо. спасибо.